Привет, это квартира 105 серии, и сейчас мы делаем ремонт в прихожей. В прихожей были обои мы все сняли, и была вот такая кладовка. Кладовку тоже убрали. Из кладовки смотрится намного свободного места. И здесь мы красим потолок и стены. Стены надо снова зашпаклевать, а здесь вы видите уже результат. Я купила добавок еще коврики, который метр стоит 13 евро. В Германии за этот ремонт я бы заплатила намного дороже. Здесь я потратила всего $100.